быть и жесткими, и пружинить должны, и не должны ломаться, трескаться. Они у них трескаются, залетают в цилиндр, часто бывает. Дальше. Отливка. Отдельная тема. Как только китайские, так сказать, товарищи залезли в отливку основных деталей лодочного мотора, начались такие проблемы. Люди ломают Дейдвуды, копии 15-й Ямахи, копии 30-ки Ямахи, копии Тахатсу 9.8, вот это особенно. Все я уже, так сказать, собрал со всех складов, что можно было, и все попродавал. Ломают так, что варить бесполезно, утягивает, кривит и, так сказать, только замена. Ломают румпели, падение мотора и так далее. Ломают, часто теряют колпаки, наверное, сами больше по пьянке теряем или там по неаккуратности своей. Но спрашивают часто эти вещи. И ломают кикстартеры, то есть рекойл по-английски, ручной стартер по-русски. То есть прежде чем его дергать, нужно натянуть веревку и потом уже дергать. Дергают, соответственно, не разбираясь. Опять-таки никто не научил пользоваться мотором. Хоть курсы открывай. И из-за этого происходят поломки. И иногда из-за того, что некачественная сборка, не используют локтайт. В принципе, по поводу того, насколько его хватит мотора, стоит ли его покупать, очень простой совет. Возьмите кармашек свой, оттопырьте, посмотрите. Если у вас там денежка есть, купите нормальный качественный мотор, который будет в любом случае обеспечен запчастями теми же. И я думаю, что никаких проблем не возникнет, максимум, что время подождать запчасти. Если денежек нет, это уже совершенно другой вопрос. Тут люди начинают это все, так сказать, крутить, вертеть, лазить по всяким форумам. Там на форумах тоже параша вся это льется. Ужасно просто, даже читать не хочется иногда. Поэтому, если денег не хватает, тогда надо покупать китайский мотор. Цена того же Тайгера сейчас, допустим, или Парсана, где-то в районе 80 с чем-то тысяч рублей, Ямаха 120. Соответственно, там разница в 40 тысяч рублей кому-то очень важна, соответственно. И по поводу цен, Бриз этот 56, я бы никогда не стал покупать самый дешевый мотор. Вообще, когда что-то покупаю, не покупаю самую дешевую вещь. Я стараюсь покупать серединку. То есть между ценой и качеством всегда находится золотая серединка. Золотая серединка у китайцев, наверное, Сипро. Не поймите, что это реклама, не подумайте. Я не в восторге от китайских моторов, но все-таки, если рассматривать, то, наверное, у Сипро контора честная более-менее. То есть тут товарищи пишут, что хотел от Ямахи запчасть поставить, стоит столько и ждать там месяц, от Сипро привезли за неделю. То есть бываю в конторе, бываю на складе, вижу наличие запчастей, количество запчастей, и выручают они меня с ними очень здорово. Скажем так, высылают по всей стране, запчасти есть, и только в конце лета там какие-то позиции могут выбить. Но в любом случае все это подвозится. Они сейчас по цене порядка 65-70 рублей, эти моторы. То есть это чуть дешевле, чем тот же Парсан, и дороже, чем тот же Бриз. Соотношение цена-качество и наличие запчастей, наличие дилеров, наверное, они, так сказать, в середине, либо чуть выше середины находятся. Теперь, значит, пробежимся быстренько по моделям, по косякам, которые, так сказать, были. Кстати говоря, на Ханкай очень много нареканий было. На Ямабисе и на Микацу. Бриз пока не знаю. Много спрашивают запчастей на тот же Ватерман и Тролл. Я его здесь не указал. На Сипро спрашивают запчасти просто потому, что Сипро очень много продает моторов, очень много. Порядка, наверное, 600 дилеров по стране. Единственное, они бы дилеров себе подбирали как-то по, скажем так, по умению, чтобы не торговали этими моторами люди, которые торгуют на рынке в маленьком городе пластмассовыми тазами и тут же лодочными моторами. Было бы еще лучше. По косякам. Копия Ямахи. У Ямахи он 2.0, здесь китайцы сделали 2.5. Краники, иголки карбюратора,
бачки бензиновые внутренние встроенные. Это, наверное, люди просто дури в руках много, затягивают и ломают. И редуктора, ну там мелочи. И, скорее всего, редуктора спрашивают только потому, что люди, самодельщики от бензокосилки туда хотят пристроить, так сказать, моторчик свой. Ямаха трешка. Только лепестки были, больше ничего не видел. Остальное все, так сказать, абсолютно работает. Удачная конструкция. Четверка, пятерка, двухтактная копия Ямахи. В блоках гильзы нехорошо запрессованы, бывает пропускание воды в камеру сгорания. Почему-то в последнее время начали поршни спрашивать с кольцами. И катушка импульсная, которая создает, так сказать, импульс для искры. Вот она тоже вылетает. На копии Тахатсу 9.8 катушка под маховиком горела из-за неправильной намотки, скорее всего. И подшипник вертикального вала. Нехватка масла так сказать, в редукторе. Высоко стоит подшипник, не доходит туда масло. Владельцам советую заливать присадку в масло для гипоидных передач. И, соответственно, масло заливать чуть больше, чем уровень. Все-таки подольше проходит. Но не до упора, чтобы не выдавило сальники. Дальше. Ну и, соответственно, отлитые в Китае Дейдвуды. При ударе ломает. Дейдвуды струбцины, вот есть такие поломки. Дальше. Т9.9 это, значит, копия Yamaha E8D Enduro. Абсолютно отдельно стоящий мотор. Он большей части людей не нужен. Ну вот они, сипрошники его, так сказать, довели сейчас до ума. Он начал как-то хоть троих человек тянуть на лодке. Значит, что было там? Это больше послушать, наверное, надо Игоря Добровольского. Он, мне кажется, его уже 5-й раз вдоль и поперек разбирал и собирал. И знает, там каждый болт у него уже там родной. Он стал ему как прям родственник. Значит, там были коленвалы, средняя шейку ломала. Гофра на редукторе ее просто нужно вклеить. Защита на маховиках, которая защищает магниты, она отлетала то ли от того, что катушка раскручивалась, она там не на локтайт посажена, то ли это сама защита отлетала от вибрации, ее можно просто выдернуть и удалить сразу. И ручной стартер, первое, то, что люди дергают со всей дури, второе, то, что опять-таки стартер собран без герметика резьбового. Вот. Больше вроде косяков не было. Редуктор на шпонке практически неубойный. Дальше. На пятнашке, которая всеми народно любимая, 9.9, 15 копий Yamaha 15F. Датчик искры. Значит, на редукторе вроде как особых косяков не было. Вот. Трубка охлаждения была, партия бракованная, прям вдоль трещина на трубке, из-за этого не было охлаждения. Ну, в общем-то и все. Тоже удачная конструкция, принципиально удачная. Вот. И народно любимый мотор. Многие еще хотят его и форсировать, ну, как бы я это не советую делать. Причем у китайцев, наверное, у всех, они не заморачиваются. Вот сейчас пошла Yamaha G, она уже пятнашка, а 9.9 просто ограничитель газа стоит, который снимаешь, и пятнашка. На старых моделях у китайцев изначально идет пятнашка, 9.9 просто надпись на колпаке. Они не заморачивались, чтобы там какую-то дефорсировку делать, лишнюю запчасть изготавливать и так далее. Дальше. Копия 30-ки Ямахи двухтактной. Люфт и колено, ну, долго не проходит, но какое-то время проходит. Больше они, так сказать, на мозги действовали. На обратке такой звук был. И люфт и редуктор на валу винта. Ну, те же лепестки. В остальном тоже вроде как не электроника, ничего особо не летело. 40-ка, та же копия Ямахи, только лепестки. По-моему, больше тоже я ни с чем не встречался. Ну, где-то там некачественная сборка была. Зонгшен, копия Сельвы, коленвал. Значит, подшипники коленвала и лепестки, они опять-таки на коленвале. В редукторе муфта переключения передач и коромысло переключения передач. Значит, у кого такие моторы есть, советую включать передачи. Во-первых, отрегулировать мотор, чтобы обороты поменьше были. Во-вторых, включать, скажем так, более резко, чтобы муфту лишний раз не мучить.
Так, и да, вроде как и все. Вроде как и все. Детали второй сорт я уже сказал, что идут в какие-то дешевенькие моторчики. Ну вот примерно так. Это вот я пробежался по фактам. Еще раз повторюсь, каждый выбирает сам то, на что у него хватает денег, и то, что ему нравится по цвету, так сказать, с перламутровыми пуговицами и так далее и подобное. Я никого не стараюсь склонить к сожительству, никого не стараюсь переубедить в том, что это плохо или это хорошо. Я выражаю только свое мнение, стараюсь апеллировать только фактами и тем, что проходит либо у меня в мастерской, либо в мастерских у моих коллег. По четырехтактным китайцам постараюсь отдельно видео снять, выложить. Вот. Ну и дальше, если будут какие-то всплывать косяки на конкретных моделях, также буду стараться рассказывать, так сказать, что есть, как устранить и так далее и тому подобное. Ну вот вроде бы и все. Удачи всем на воде, покупайте правильные, так сказать, качественные и хорошие моторы, катайтесь и получайте от этого удовольствие. 7 футов под килем. Создает, так сказать, импульс для искры. Вот она тоже вылетает. На копии Тахатсу 9.8 катушка под маховиком горела из-за неправильной намотки, скорее всего. И подшипник вертикального вала. Нехватка масла так сказать, в редукторе. Высоко стоит подшипник, не доходит туда масло. Владельцам советую заливать присадку в масло для гипоидных передач. И, соответственно, масло заливать чуть больше, чем уровень. Все-таки подольше проходит. Но не до упора, чтобы не выдавило сальники. Дальше. Ну и, соответственно, отлитые в Китае Дейдвуды. При ударе ломает. Дейдвуды струбцины, вот есть такие поломки. Дальше. Т9.9 это, значит, копия Yamaha E8D Enduro. Абсолютно отдельно стоящий мотор. Он большей части людей не нужен. Ну вот они, сипрошники его, так сказать, довели сейчас до ума. Он начал как-то хоть троих человек тянуть на лодке. Значит, что было там? Это больше послушать, наверное, надо Игоря Добровольского. Он, мне кажется, его уже 5-й раз вдоль и поперек разбирал и собирал. И знает, там каждый болт у него уже там родной. Он стал ему как прям родственник. Значит, там были коленвалы, средняя шейку ломала, гофра на ряду. В принципе, по поводу вот того, насколько его хватит мотора, стоит ли его покупать, очень простой совет. Возьмите вот так вот кармашек свой, оттопырьте, посмотрите. Если у вас там денежка есть, купите нормальный качественный мотор, который будет в любом случае обеспечен запчастями теми же. Вот. И я думаю, что никаких проблем не возникнет, максимум, что время подождать запчасти. Если денежек нет, это уже совершенно другой вопрос. Тут люди вот так вот начинают это все, так сказать, крутить, вертеть, лазить по всяким форумам, там на форумах тоже параша вся это льется. Ужасно просто, даже читать не хочется иногда. Вот, поэтому, если денег не хватает, ну, тогда надо покупать китайский мотор. Ну, вот цена того же Тайгера сейчас, допустим, или Парсана, где-то в районе 80 с чем-то тысяч рублей, Yamaha 120. Соответственно, вот там разница в 40 тысяч рублей кому-то очень важна, соответственно. И по поводу цен, ну вот Бриз этот 56, я бы никогда не стал покупать самый дешевый мотор. Вообще, вот когда что-то покупаю, не покупаю самую дешевую вещь. Я стараюсь покупать серединку. То есть между ценой и качеством всегда находится золотая серединка. Вот золотая серединка у китайцев, наверное, Сипро. Я и жесткими, и пружинить должны, и не должны ломаться, трескаться. Они у них трескаются, залетают в цилиндр, часто бывает. Дальше. Отливка. Отдельная тема. Как только китайские, так сказать, товарищи залезли в отливку основных деталей лодочного мотора, начались такие проблемы. Люди ломают Дейдвуды, ну, копии 15-й Ямахи, копии 30-ки Ямахи, копии Тахатсу 9.8, вот это особенно. Все я уже, как так сказать, собрал со всех складов, что можно было, и все попродавал. Ломают так, что
варить бесполезно, утягивает, кривит и, так сказать, только замена. Ломают румпели, ну, падение мотора и так далее. Ломают, часто теряют колпаки, ну, наверное, сами больше по пьянке теряем или там по неаккуратности своей. Но спрашивают часто эти вещи. И ломают кикстартеры, ну, то есть рекойл по-английски, ручной стартер по-русски. То есть прежде чем его дергать, нужно натянуть веревку и потом уже дергать. Дергают, соответственно, не разбираясь. Опять-таки никто не научил пользоваться мотором. Хоть курсы открывай. Вот. И из-за этого происходят поломки. Ну и иногда вот из-за того, что некачественная сборка, не используют локтайт. Не поймите, что это реклама, не подумайте. Я не в восторге от китайских моторов, но все-таки, вот если рассматривать, то, наверное, у Сипро контора честная более-менее. То есть тут товарищи он пишут, что хотел от Ямахи запчасть поставить, стоит вот столько и ждать там месяц, от Сипро, говорит, привезли за неделю. То есть бываю в конторе, бываю на складе, вижу наличие запчастей, количество запчастей, и выручают они меня с ними очень здорово. Вот. Скажем так, высылают по всей стране, запчасти есть, и только в конце лета там какие-то позиции могут выбить, но в любом случае все это подвозится. Вот они сейчас по цене порядка 65-70 рублей, эти моторы, то есть это чуть дешевле, чем тот же Парсан, и дороже, чем тот же Бриз. Ну вот соотношение цена-качество и наличие запчастей, наличие дилеров, наверное, они, так сказать, в середине, либо чуть выше середины находятся. Вот, теперь, значит, пробежимся быстренько по моделям, по косякам, которые, так сказать, были. Ну вот, кстати говоря, на Ханкай очень много нареканий было, на Ямабисе и на Микацу. Бриз пока не знаю. Много спрашивают запчастей на тот же Ватерман и Тролл. Я его здесь не указал. На Сипро спрашивают запчасти просто потому, что Сипро очень много продает моторов, очень много. Порядка, наверное, 600 дилеров по стране. Единственное, вот они бы дилеров себе подбирали как-то по, ну, скажем так, по умению, чтобы не торговали этими моторами люди, которые торгуют на рынке в маленьком городе пластмассовыми тазами и тут же лодочными моторами. Было бы еще лучше. Ну, вот. По косякам. Копия Ямахи. У Ямахи он 2.0, здесь они, китайцы, сделали 2.5. Краники, иголки карбюратора, бачки бензиновые, внутренние встроенные. Это, наверное, люди просто дури в руках много, затягивают и ломают. И редуктора, ну там мелочи, и скорее всего редуктора спрашивают только потому, что люди, самодельщики от бензокосилки туда хотят пристроить, так сказать, моторчик свой. Ямаха трешка, только лепестки были, больше ничего не видел, остальное все, так сказать, абсолютно работает, удачная конструкция. Четверка, пятерка, двухтактная копия Ямахи. В блоках гильзы нехорошо запрессованы, бывает пропускание воды в камеру сгорания. Почему-то в последнее время начали поршни спрашивать с кольцами. И катушка импульсная, которая